Вечер всем. Я думаю, он действительно для всех уже успел стать добрым, теплым и приятным, и мы постараемся эту традицию продолжить. Во-первых, мы всех вас очень рады видеть. Честно, очень рады. Очень приятно. Вот, в первое выступление, какое-то такое волнение немножко есть. И спасибо всем тем, кто пришел. Во-вторых, мы с Назей думали, каким будет сегодняшнее выступление. Но это вряд ли можно назвать бардовской песней. Это вряд ли стихи. Это больше похоже на маленький спектакль один из тех, который разыгрывается в душе каждого из нас. Это одна мысль, которая начинается и заканчивается в разных тональностях. Я думаю, многим людям, особенно творческим, это знакомо. Ты начинаешь о чем-то говорить, думать, писать, и ты не знаешь, к чему это все приведет. Но, наверное, было бы не так интересно, если бы мы знали, чем заканчиваются все дороги и куда они приводят. Наверное, может, вы даже можете представить, что здесь перед вами не мы, а вы сами. Попробуем с вами поиграть в зеркало. А я сегодня опять на дне. Видишь, мне не то, что никто не улыбается, даже не завидует, прогоняют. Как в страшном сне я иду по улице и спотыкаюсь о каждый канчик. На каждый угол дома с каким-то выступом. Я не то, чтобы никто не любит, нет, но, ну, знаешь ли, скорее тоже случайный любовный приступ. Меня не то, чтобы никто не любит, но те злосчастные не знают горе себе или своих и мало. Давай будем вместе еще несчастнее, я так хочу, чтобы ты страдала. Придите в пех. куда вы сунетесь со своими вырванными обещаниями? Даже выходя на 10 минут на улицу, все же хочешь, чтобы кто-то, мог возвращаться но все опять отвергают. Знакомы очень признаки, когда ты идешь по городу и смотришь себе под ноги. Свои черти в комнате, чужие призраки, вдруг побуждающие к монологам. И мысли давят со всех сторон. Кто я? Чей я? И нужен ли? Дети дразнятся, но ты не обращаешь внимания. Ждешь, чтобы вызвонили, вернули, уберегли. От самоедства, от смерти, от выгорания, от этой черной скуки, превращающей душу в сухую крошку. От вечно недоступных, невызваненных абонентов. Не только вещи бывают порой пороге изношены, бывают люди в Ты не приносишь невидимой пользы обществу, ты не живешь для собственного наслаждения. Когда тебя не замечают, так даже проще, но кому захочется до вечно препровождения. И я совершенно точно знаю, что будет далее. Ты будешь бежать, как будто спасаешь шкуру горящим в Турцию на пару недель в Италию полюбоваться на архитектуру. И если быть откровенным, тебе без разницы. Куда, зачем, на каком причале. Какой номер поезда, какая станция, но ну, лишь бы где-то позамечали. Сказали, да, есть такое существует он. Какого хрена? Не знаю, не та парафия. Вся суета твоя вымученный моветон. Бесцветный пропуск на географии твоих важнейших, незаменимых мгновений лет превращенных в камень. Ты убегаешь. С ними тебе еще тяжелее, чем с Какие к черту шероховатости. Пора собраться и дальше двигаться. Да, будут горести, будут радости. Порой споткнуться, порой сподвинуться. И жить, не чужую гору с плеч нести. Ты, конечно, решаешь ждать. Но знаешь, что не дождешься. А люди притягательны своей быстротичностью. Раз смиряешь душу, и остаешься. Не так уж плохо пройти путь ради а самого пути. И в поиске смысла тоже немало смысла. для того, чтобы сладость в судьбе найти, не... иногда надо под завязку набраться кислым. И не спрашивая, зачем, за что это. Не веди вечерние монологи с зеркалом. Когда жалюзи наглухо задернуты, неудивительно, что звезды кажутся Счастье — это результат одного выбора или решения. Намного сложнее принять его и принять мужа. Когда оркестр играет на завершение, набраться в дух и выступить снова с все это делать. Разговоры, мечты, обещания. В одиночество есть смелость, не жалеющих о прощаниях. Или просто боязнь союза Проявляется как тайне. Ты любимая из иллюзий, из несбывшихся ожиданий. В твоих песнях так много грусти, в переписках она же Если память тебя отпустит, остальное бери тоже. Где-то в мыслях сквозит гордость и зрачки, как следы выстрелов. Уходи, не теряй твердости. А потом возвращайся. Быстро и подними половик. Может, там все так же привычно лежат ключи? Ты куда все запрятал, Боже? Ты зачем мою жизнь выключил? Ты зачем все закрыл двери? Все значимое сделал невидимым. Где те люди, в которых я верю? Где те люди, в которых я Тебе не остановилось, нет У меня все так же играет музыка Счетчик мотает цвет Что не день, то кино Что ни ночь, то рассвет Все как раньше Только мало кто знает, что с вечера до утра У меня вместо сердца озоновая дыра И когда будильник трезвонит Я себе говорю, пора притворяться дальше Все по городу носятся, втискиваются в трамвай А внутри что-то колется, просится всегда припасенный чай к твоему приходу. И я не знаю, когда подводить черту. Столько влюбленности выгорело в аду. Мне приходят письма. Не те, что жду. Совершенно не рода. У меня вместо слез заваренный кипяток. Он разъедает кожу, когда вдоль обеих щек растекает влага из на сырой грустный. Мне без тебя не грустно, и не стенку. Слабнет в, в ком, превращаясь в смех. Но если выйдет лицо отлонуть от всех, буду выкрост. Правда, это больше похоже на хрип. Я останусь дома, притворюсь, что грипп. буду пить глинтвей, жадно слушать трипы сутрить плечи. Сердце бьется глухо, будто бы огранит. Всем говоришь нормально, но кажется, ты убит. Раз не плачут, не значит, что не болят. значит, больше нечего. За окном вместо снега, в который дождь. Ты когда-то сказал, что все слезы ложь. Только теперь меня не назовешь за столько башни. И я без тебя не остановилась, нет. я все тоже включаю музыку. Плачу за свет. Говорят, ты умрешь так за пару лет. Только мне не страшно. динамика Джонни Кэша. Все попрятались в пальто, крыли себя в перчатки. После вкуса чая горчит еще очень свежим, недосказанным. Жарко, завершено, чем-то Солнца было так много, и вдруг ничего не стало. Это осень, опять занавесена ливнем И Если прошлое трогать, оно как пчела ужалит. Если горечь кормить пропеченным вчерашним хлебом, оно будет сверлить изнутри и тянуть живу. Предвинчивать гвоздь в сырую до раму. Это осень сотри, мы зачем-то ее прожили. Вот пускай, из горсти пусть стекает Сквозь закрытые веки просочена тяжесть капель. Каждой новой зимой разобраться еще сложнее. Разглядеть в человеке способность любить и плакать. И попробуй сама. У тебя внутри будто черные дыры. Сколько ни влей, все равно не достанет дна. Не разберешь там в глазах обещания полмира или просто печати ночи без сна. У них и солнце скатывается в глубину надир, как окурок на вершине Он говорит, ты с годами еще красивее и все больше похоже лицом на мать. От того мне, быть может, невыносимее тебя просто по подростки обнимать. Знаешь, больше всего я боюсь бессилия страшно не падать, а не вставать. Он говорит: это сложно принять решение, и озвучить готовый давно ответ. Если не было стен, невозможно их крушение. Если не было спора, истины тоже нет. Я из тех, кого учат не слава, а поражение. поэтому я не всегда заметаю слив. Он берет меня за руку, и я чувствую точечные уколы, понимая, куда его мысли учат, и что все это будет совсем не ново. Еще вместе со старлицей, не с тобой Ветер путается в волосах между митиях и глаголах. Очень с собой хорош, Утверждает на нервный Этот Эту чуйку волчью не проведешь, Ни к чему весь твой лоск и шик. Ты опасен, мой друг, Мой случайный бог, Переменчив, как лунный блик. У тебя ко всему очень ладный слог И пророческий свет велик. В три секунды мой мир весь поблек и сник, А воздвигнуть только не смешно. Он, он истлел до дыр, Он попал в тиски, Как вчерашний пирог обмяк. И теперь, мой дед, с твоей легкой руки засыпаю под носило так. Самый мелкий нерв воет от тоски И гоняет нервы так. Ты совсем иной. Ты манишь, как грех. Ты болишь, будто в тело шил. И любой ценой результат успех. Чью-то душу проходит -то. Я сменила пароль, поменяла ник, На контакты поставила блог. Но теперь вдоволь одиночный клик запустить в поток. Underburn, The National, Seguroz. Пара трех случайных раз. Вам не пить больше нечего, кроме слез. Да и крови осталось на вас. Ты меня изувечил. Ты с корнем пророс и разросся, не достался. Мне так страшно узнать, что за кромкой ясниц только мерзлая полая гладь. Зависает F5 на одной из страниц, заставляя нутро замирать. Почему-то так жаль, в сообщениях лиц не тукнут, не отвечают. Мне вполне хватит сил, чтобы с кресла сползти, растворяясь с собой на кровати. Я люблю тебя, мальчик, перетончик. Прости. И не надо мне больше писать. Мне придется до крови губку закусить, чтобы голос не зарытал. вручает на блюдечки новых песен, не утруждаясь в поиском новых смыслов. Кто-то бежит, а кто-то стоит на месте, будто его система в конец зависла. Лето с трудом вмещается. Город узок, надо дышать. На едва достается шанс. Мы так привыкли, у наших любимых музык преобладают миноры и диссонанс. Жарче котлов жестяное нутро маршруток, как лишаем обрастающих серой сажей. Пробки на вылет, безвременный промежуток. Каждый куплет здесь по-своему очень важен. В песнях твоих много тонкостей, двоизначей. даже припевы, шпионы и самозванцы. Мы так привыкли, мы не хотим иначе. Лето меня заставляет от тебя нуждаться. Скрежет колес по частям вынимает нервы. Анестезия бессильна, тяжелый случай. Надо признаться, я не успела первой и, к сожалению, не получилась лучше. Музыка держит мой мир на трухлявых сваях. Ночь обращает колечками мокрых кружек. Что не скажи я, а пока я еще живая. Все остальное не так уж и важно, может. Я вдруг решила уехать куда подальше. В ночь на юга, по побережьям, скалам, мыслям. Только ты пишешь, скорее возвращайся, Саша. В песнях моих без тебя не хватает смысла. Лето сгущается, воздух безумно жарок. Словно растекается густо, плавно. As if life is giving me a gift by And I decide to accept it and be with Stop me when the star falls And I catch the chance to make a wish Being here tortured Silencing a, torture. a swallowed fish And so it goes よし <Sure. S 2>、sure. To catch old stars at night. Catch old stars at night. La la la, la la la, la la la, la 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 la. la, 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 la. Catch old stars.